Проект Still Life был задуман в конце 1998 года, и в течение 2 лет мы готовили дебютный альбом, который был выпущен в декабре 2000-го и переиздан годом позже на лейбле Iron с 2 бонус-треками. Мы назвали наш первый альбом Rainy December – «Дождливый декабрь». Прошло 10 лет. Год 2008. Still Life выпускают новый альбом Destiny, в том числе специальное коллекционное издание, на котором мы, участники проекта, подробно расскажем о создании нового альбома. Наша судьба, наверное, это последовательность каких-то событий, происходящих с нами ввиду различных поступков наших. Соответственно, она определяется нашей индивидуальностью. И в общем-то, наверное, альбом частично основан на этой мысли, скажем так. То, что, сказав буквально одно слово, мы можем перевернуть наш мир целиком. Либо его разрушить, либо сделать свою жизнь счастливой. Мы начали писать материал Destiny почти сразу после выхода нашего предыдущего альбома Remembrance, в самом начале 2004 года. Были готовы черновики композиции Relief и заглавной Destiny, а песню Hideaway мы даже играли живьем во время наших гастролей весной 2004 года в Санкт-Петербурге и Москве. Turn away, there's no escape. You cannot hide from yourself forever. Look around, but don't be afraid. This is the face you recall in your dream. 'Cause I'm your destiny. Destiny, I'm your destiny. Destiny. Что тоже очень важно, у нас было время на протяжении всей записи подумать над общей концепцией звучания альбома. В этот раз мы решили использовать много живых инструментов: бас, акустическую, электрогитару, рояль, альт, который уже стал визитной карточкой Still Life. И также, помимо всего этого, мы решили дополнить музыкальную палитру, задействовав духовые инструменты, в частности трубу. На альбоме у нас играло несколько трубачей на разных песнях: Сергей Седых на Relief, Игорь Федюнин на Ever After, и совершенно бесподобное соло на трубе исполнил Андрей Борзенко на песне Eternity Awaits. Также мы продолжили использовать в музыке некоторые неоклассические элементы. Первый подобный опыт был в 2002 году на мини-альбоме Only Silence. Там в композиции Nevermore мы задействовали струнный квартет. И сейчас на Destiny мы вновь обратились к этой теме, и вы можете услышать квартет на композициях «Дождливый декабрь». Это лимитированное издание Destiny, и на обычной версии альбома квартет
звучит тоже в полностью акустической неоклассик композиции Ever After. Давайте поиграем. Все, мы готовы. Да попробуем. Мы же еще, наверное, не пишем. Так, два на раз. Надо счет дать, да? Да. А какой еще? Ну у тебя там... Там есть мелкие длительности? Просто... Внутри. Ну, сыграй первый так. Сейчас. Приступая к работе над альбомом, наша основная задача была сделать звучание немножко более ансамблевым. То есть, чтобы было ощущение, что не один человек копошится за компьютером, а что играют ансамбль. Бас, барабаны, гитары, остальные инструменты. Мы поставили такую задачу, расширить состав и, соответственно, сделать звук ближе к 90-м годам, потому что это то время, в которое мы развивали свой музыкальный вкус с помощью всех тех проектов, которые в те времена выступали. Соответственно, и модель записи, наверное, или модель звука была взята за основу вот у тех групп. Большая заслуга в том, что альбом получился таким, какой он есть сейчас, принадлежит Ральфу Йесеку, который мастерски свел Destiny на своей студии Matic Германии. Идея обратиться к нему как к звукорежиссеру пришла после очень удачного ремикса на Remember Me, который он сделал для альбома Memories. Помимо профессионального сведения, Ральф обогатил саунд Destiny партиями гитары, клавишных и бэк-вокала. И мы очень благодарны ему за то, что он сделал для нас. Hi, I'm Ralph from In My Rosary, and I'm sitting here in the Matic, something I used to call a studio, but of course it isn't one. It's just a small room filled with some quite old equipment. Anyway, in any case, I've got the honor to mix the fantastic still life album Destiny here, which was quite interesting and exciting, of course, because I've never done something like this before, and so it was very risky for a band. And I'm glad that they liked what I did in the end. That's all from me. Take care and enjoy the album, and to Still Life, thanks a lot for your trust. Bye. Вот уже почти 10 лет Still Life существует как проект, ведомый и возглавляемый Станиславом Ивановым, Стэн-Ай и Михаилом Соколовым, МС. И все эти годы мы сотрудничали со многими музыкантами, нашими друзьями, которые помогали нам реализовывать песни. И в этом плане Destiny не стал исключением. Хочется сказать про альбом Destiny. Очень пространная, интересная работа, по моему мнению. Сделана с хорошей подобротной стилизацией в стиле 80-х. Вообще, собственно, работа со стилями и стилизовать что-то, это интересно, это не скучно. Со Станиславом мы сотрудничаем уже давно, около 14 лет. Вместе мы участвовали в разных
проектах. Для меня Destiny – это прежде всего новое звучание Still Life. Истории, рассказанные в этом альбоме, в каждой пьесе, это и есть наша с вами жизнь, наша с вами судьба. А судьба, как правило, у каждого своя. Я принимала участие в записи всех альбомов Still Life, начиная с дебютного Rain in December. Мы выступали вместе много раз, ездили на гастроли в Москву, Санкт-Петербург. Понравился мне очень последний альбом Destiny. И хотя это не совсем та музыка, которую я слушаю, наверное, каждый день, было интересно работать с ребятами. Я думаю, в будущем мы будем сотрудничать и, надеюсь, когда-нибудь выйдем на гастроли даже. До новых встреч! Люди, сфотографированные в буклете, это участники Still Life. Мы не задавались целью создать единую сюжетную линию. Мы всего лишь попытались связать между собой некоторых характерных персонажей той эпохи, костюмы которых мы одолжили. Нового альбома Destiny. Дизайн буклета и реализация всего оформления принадлежат Константину Бонезу Викторову. Согласно концепции оформления Destiny, мы переносимся в середину XIX века. И вместе с персонажами, участниками Still Life, на страницах буклета разворачивается история из жизни, рассказанная посредством музыки и иллюстраций, вырванных из этой истории. Наши герои путешествуют во времени и пространстве по всему буклету. Дизайн создавался наложением рисунков из множества слоев. На одной только обложке альбома использовано 18 картинок, поверх которых Константин Викторов рисовал планшетом. И вот утвержденный дизайн отправляется в типографию. Работа над альбомом завершена. Это раздача автографов группы Still Life. Вот, собственно, мы сейчас находимся на Горбушке, где получила развитие. Это самое легендарное место. Это точка какая? Точка 100. 100 точка. Так, Горбушка, 100-я точка. Здесь распространяется. Все распространяется просто полностью. Вся дискография. Still Life. Лесников, так сказать, последний альбом, вот последний Destiny. Самый последний. Но еще не лимитированное издание, нет? Как раз таки лимитированное, потому что лимитированное только вот представитель заканчивается этот фильм мультимедийный, который мы готовим с помощью Андрея Корюхина. Мы получаем эти кадры. И хотелось бы, чтобы он тоже сказал пару слов о нашей новой работе Still Life в целом. Наконец-то мы получили этот альбом. Это действительно сильный релиз, который стоил ожидания. Я надеюсь, что следующий релиз, он будет действительно еще сильнее. А то, что вы сейчас получили, вот
лимитированный, красивый, фирменный дигибук. Это будет вашим хорошим приобретением. Мы надеемся, что вас не разочарует наша новая работа, и Destiny станет частью нашей общей судьбы.